хорошо у нас в лесу. Прям сказано. Срочно! Машенька и три медведя. Да, три медведя есть. А где Машеньки? Купаться пошли. Девчонки! Ну, вылезайте уже. Мальчики! Отвернитесь. А то мы купальники забыли. Это вы их удачно забыли. Пиво «Три медведя». Отличный вкус, которым так хорошо делиться на природе в хорошей компании. Есть тост? Так, за Машеньки! Пиво «Три медведя». Сказка для взрослых.